Не говори со мной о пустяках, к примеру, о возможности бессмертия, о долге, смысле, и что все мы прах, которым ветер мимоходно вертит. Но говори со мной о пустяках, что это утро хмуро и ненастно, что сами мы предел тому же счастью, которое дрожит у нас в руках. Ведь это все, как вещь сама в себе, как воздух в небе или свет на солнце. Но даже в них живет противоборство и отрицание в темной глубине.